Ну, вариант протокола с каналом, то есть что она нам автоматически в кассе покажет э -э расчет на двухканальный, на трех, на четырехканальные зубы боли, чтобы автоматически нам это показало. Есть, вот, показали одноканальные, сохранили. Там, пускай вот первое посещение решили, что пломбировать не будем, положим кальций. там вот отметили, наборчик есть, снимок есть, анестезия есть, инфильтрация есть, коробка есть, там есть, файл, разработка до мотора. То есть отдельно выносим тоже можем да, ничего Вот здесь, тут, тут просто, тут, здесь старые шаблоны. Мы вот этими визитами не пользуемся, не отвечаем первый второй визит. Вот они предлагают сейчас. Первый, первый этап наш был, что вас пробовали. Наверное, было бы лучше свой компьютер принести с шаблонами и то есть тут, если чего-то не хватает, можно добавить с прайса. Это. То есть вот показывает, тут я плюсик нажимаю, оно высвечивает весь прайс. любой был. Да, ну да, да, да вот да, кальций мисс на да. повязка. Да, там. Просто переносится. Да, да просто пер, пер, переносится сюда. Ну там еще временная пломба. То есть у нас сейчас другие немножко шаблоны. То есть у нас тут сразу дается на выбор на повязка, пломбование канала, темчасовая пломба. То есть мы пломбование канала удаляем, оставляем на повязку, сохраняем лечение. Но если шаблон вот здесь поменял, то он не меняется там? Нет. То есть он всегда остается... То есть да. вот это я, кстати, спрашивал, но я так понял, что меняется. Можно, можно. Есть вариант, есть вариант там, что вы можете, поменяв вот здесь шаблон, вот. там есть какая-то кнопочка. Здесь где-то. Ну тут я понимаю, так старая версия, да? Что сохранить этот шаблон и использовать по умолчанию. То есть есть вариант, что вы просто изменили себе, и оно не сохранило. Есть вариант, когда вы нажимаете ⁇ Сохранить ⁇ и оно все, этот шаблон автоматически, автоматически. Не надо заходить в да, да. есть Следующее посещение, когда к нам приходит пациент, мы снова ему ставим здесь там, пульпит, снова заходим. сохранили снова здесь поставим ему диффузный пульпит. снова тут выбираем одноканальный нет там и кальций положил то есть и тут уже мы здесь выбираем вариант убывание вот золотоперчий и сохраняем. То есть с кальцием мы удаляем вариант, сохраняем золотоперчий. Вот так.